крыш, как раз у меня горы. Один был маленький рыжий и без конца курил, другой в чем-то красноклетчатом, в очках, в густой бороде, в размышлениях о вечном, видимо, о еде. Память как будто дразнится, являя этот дуэт. Воплощение разницы общего просто нет, кроме той самой крыши, откуда видны огни и на которую вышли с разных сторон они. Кроме мысли, что выше, только птица и бог. Двое сидели на крыше, свесив две пары ног, а дым уже подымался с четвертого этажа. И кто-то внизу метался и дико кричал: пожар, и нету смысла спасаться, бесполезен виск. Двое начали драться, и оба упали вниз. Падали вместе молча, и каждый в своем конце узнал свою смерть воочию в противоположном лице. В дело вмешался факт, это падение вниз. Всем предыдущим фактам придал скрытый смысл, кроме внешних вплоть до внешних различий, до встречи случайной той, до суетливых птичьих криков над головой. И мы ищем свидетелей, те наплетут рассказ, что одного заметили на крыше не в первый раз. Будет устроен суд, кого-нибудь обвинят, чем твоих не спасут, но и не навредят.